Приветствую всех! Вы на официальном канале Xiaomi в Украине. Здесь мы рассматриваем самые актуальные смартфоны компании. И не только. И сегодня мы поговорим о таких смартфонах, как Redmi 5 и Redmi 5 Plus. Это первые смартфоны бюджетной линейки Redmi с широкоформатными дисплеями 18 на 9. Такие пропорции до сих пор были характерным отличием дорогих флагманских устройств. Но компания Xiaomi позаботилась о том, чтобы даже приобретая бюджетный смартфон, покупатель чувствовал, что идет в ногу со временем и не отстает от трендов этого года но не об одном дисплее сегодня пойдет речь я вас уверяю что у этих смартфонов это не единственное достоинство но давайте обо всем по порядку а первое что нас встречает это фирменная стильная красная коробка на ней нет ничего лишнего только название модели и небольшой логотип бренда внутри помимо самого смартфона также имеется мягкий силиконовый чехол мелочь а приятно в остальном комплектация стандартная USB кабель, зарядное устройство, специальная скрепка для лотка с сим-картами, инструкция и гарантийный талон. Корпус обоих смартфонов выполнен из металла с небольшими пластиковыми вставками по краям для вывода антенн. Традиционно для компании Xiaomi сборка этих смартфонов просто отличная, без каких-либо люфтов, скрипов и шатаний кнопок. Модель Redmi 5 имеет диагональ дисплея 5,7 дюймов с разрешением HD+. Redmi 5 Plus 5,99 дюймов и разрешение Full HD+. В обоих случаях дисплей занимает около 75% лицевой панели. Матрица экранов естественно IPS с отличными углами обзора. Цветопередача экранов достаточно точная и приятная глазу, запас яркости более чем достаточный. Из минусов, пожалуй, стоит отметить заметные рамки вокруг дисплея. Несмотря на довольно большие диагонали дисплеев на бумаге, оба смартфона лежат в руке просто отлично, и мне к этому вопросу вообще нет никаких нареканий. Спасибо новому соотношению сторон 18.9 и соответствующему вытянутому корпусу. Помимо огромного дисплея, на передней панели расположен разговорный динамик, камера со вспышкой, а также датчики освещения и приближения. Фронтальная камера имеет 5-мегапиксельный сенсор с максимальной светосилой f2.0. Снимает хорошо, во всяком случае заметно лучше, лучше, чем Redmi 4X и прочие представители предыдущего поколения линейки Redmi. На правой стороне корпуса расположены качелька регулировки громкости и кнопка включения блокировки, а на противоположной стороне гибридный лоток для сим-карты. Вам придется выбирать, либо использовать одновременно две сим-карты, либо одну сим-карту и одну карту памяти формата microSD. На нижней грани смартфон имеет микрофон, разъем для зарядки и мультимедийный динамик, а сверху расположен второй микрофон, для шумоподавления. Стандартный 3,5-мм аудио джек, а также традиционный для линейки Redmi инфракрасный порт для управления домашней электроникой. На тыльной стороне смартфонов находится камера, вспышка и сканер отпечатка пальца. В случае с моделью Redmi 5 Plus, вспышка установлена двойная двух разных оттенков. На мой взгляд, в своем ценовом сегменте камеры на Redmi 5 Plus и на Redmi 5 являются лучшими на рынке. Здесь используется такой же сенсор, как в значительно более дорогостоящем Xiaomi Mi A. 1. Примеры фотографий вы сейчас видите на экране. При записи видео используется электронная стабилизация. Картинка получается плавная, без заметных рывков и дрожания. При плохом освещении качество съемки становится заметно хуже, но это нормально для бюджетников. Что касается звука в наушниках, я считаю, что он неплохой, несмотря на то, что выделенного аудиочипа нет. Как и во всех других смартфонах Xiaomi можно пользоваться штатным эквалайзером. Мультимедийный динамик средний по громкости, звучит приятно, без свистов и перегрузов. Разговорный динамик не искажает голос собеседника и имеет достаточный запас громкости. Эти процессоры могут похвастать достаточно мощным графическим ускорителем и замечательной энергоэффективностью. Неискушенному пользователю может показаться, что более высокий номер модели процессора означает более высокую его производительность, но в данном случае между этими двумя процессорами приблизительный паритет, а различия быстродействия разнятся на грани статистической погрешности. В обоих случаях даже используется одинаковый видеоускоритель Adreno 506. Xiaomi Redmi 5 продается в версиях на 16 или 32 гигабайта встроенной памяти с двумя или тремя гигабайтами оперативной памяти, а Xiaomi Redmi 5 Plus доступен в версиях на 32 или 64 гигабайта с тремя или четырьмя гигами оперативной памяти соответственно. Поскольку лоток для сим-карт гибридные версию на 16 гигабайт, речь идет о Redmi 5, я могу порекомендовать только лишь тем, кто не будет пользоваться двумя сим-картами, потому что если вы установите две симки, то внутренней памяти вам попросту может не хватить. В синтетическом тесте Antutu смартфоны набирают в среднем около 70 тысяч баллов. Это неплохой показатель, если учитывать стоимость этих смартфонов. В данный момент смартфоны работают на базе Android версии 7.1, улучшенного фирменной оболочкой Xiaomi MIUI 9. Будет ли обновление прошивки до версии Oreo, пока что неизвестно. Встроенный аккумулятор Redmi 5 получил емкость на 3300 мАч, а у плюса 4000 мАч. Рядовому пользователю при среднем использовании этого легко хватает на два дня автономной работы спасибо оптимизации энергопотребления чипов Qualcomm. Что касается стоимости, уверен, она порадует вас касательно любой из версий смартфона. Я не рекомендую вам экономить и брать минималку на 16 ГБ, потому что в этом случае при использовании смартфона вам придется идти на некоторые компромиссы. Однако все остальные версии последнего поколения Redmi получились настолько удачными, что мне нечего даже предложить вам в качестве альтернативы в этой ценовой категории. Какой бы другой смартфон смартфон я сейчас не назвал, либо экран, либо камера, либо процессор, либо цена обязательно будет хуже. Xiaomi Redmi 5 и Redmi 5 Plus это отлично сбалансированные по соотношению цены и качества устройства, которые бросили вызов всем вендорам, работающим в бюджетном сегменте. А на этом у меня все. Спасибо, что досмотрели это видео до конца. Подписывайтесь на канал, если вы хотите и в дальнейшем видеть подробные обзоры на технику от компании Xiaomi. И да прибудет с вами Xiaomi. Пока-пока.